Приветствую вас, дорогие гости и подписчики нашего канала. Для всех любителей криминальных историй наш психологический проект «Про нас» предлагает вашему вниманию криминальные истории с участием нарциссов и психопатов, совершенные против членов своей семьи. Как вовремя распознать этих потенциальных преступников, скрывающихся под маской социально благополучных личностей? Чтобы не стать жертвой этих смертельно опасных людей, мы рассказываем на нашем основном канале «Про нас», ссылку на который я дам внизу под этим видео. Также прошу вас не забыть подписаться на наш канал и не забыть поставить лайк авансом, так как это позволяет нам снимать чаще и более качественные видео для вас. Район Беннингтон-Хайтс в Торонто всегда считался зажиточным и спокойным. Здесь редко когда случались серьезные происшествия. И когда полицейские начали там проводить операции по поиску пропавших людей, соседи не могли спокойно смотреть на такое нарушение покоя в их районе. Десятки патрульных машин и фургонов судебно-медицинской экспертизы припарковались вдоль зеленых, усаженных деревьями улиц. Центром суматохи стала улица Мэлори Кресент. Дом 53 принадлежал милой и скромной паре Рону и Карен Фрейзер. Когда группы судебно-медицинских экспертов в белых защитных костюмах вторглись в их дом, все, что пара могла сделать, это с ужасом наблюдать, как из горшков с растениями, стоящих в их саду, вытряхивают человеческие останки. Но кто же был преступником, который хоронил свои жертвы на заднем дворе в период с 2010 по 2017 год? Подозрение пало на веселого садовника Брюса МакАртура. Он родился в набожной семье, в школе его считали любимчиком учителей, но одноклассники не любили мальчика за его слишком примерное поведение. Еще подростком он испытывал трудности с сексуальной ориентацией. В 1997 году Брюс завел отношения с мужчиной и стал работать садовником. Личные отношения не сложились, и пара рассталась. Расставание было для Брюса очень болезненным. Он был вынужден принимать антидепрессанты и даже посещал психиатра. Возможно, это и послужило причиной изменений в поведении и возникновению желания мучить и убивать людей. За его дружелюбной внешностью скрывался искусный преступник, который почти 10 лет совершал грабежи и убийства мужчин из гей-деревни Торонто. Многие пострадавшие были иммигрантами или беженцами из Азии и Ближнего Востока. Они часто посещали гей-клубы и бары в богатом районе города, где проживали многие представители ЛГБТК. Впрочем, не все жертвы преступника были настоящими геями. Некоторые из них просто боролись с зависимостью и не имели своего дома. МакАртур отличался репутацией потенциально опасного человека. Он часто был подвержен вспышкам ярости. Среди сообщества ЛГБТ и в городе об этом было известно многим. Но недостатки культурного воспитания и заблуждения помешали своевременно привлечь к ответственности серийного убийцу, который также работал и Санта-Клаусом в торговом центре. Именно исчезновение Эндрю Кинсмана в 2017 году спровоцировало серию событий, в результате которых МакАртур оказался за решеткой. Высокий, красивый мужчина с жизнерадостным характером, 49-летний Эндрю, был завсегдатаем городской гей-деревни. Он переехал в этот район в возрасте 20 лет. Друзья Эндрю описывают его как человека с противоречивым характером. Он одновременно уязвимый и надежный, с легко ощутимым присутствием ненавязчивости. Поэтому, когда он внезапно и бесследно исчез 26 июня, всего через 2 дня после празднования Прайда, друзья были встревожены. Телефон Эндрю, заядлого пользователя социальных сетей, был отключен, и вскоре началась паника. Когда друзья зашли в его квартиру, они заметили, что его любимая 17-летняя кошка, в которой он души не чаял, сидит уже долгое время без еды и воды. В то время в полиции Торонто не было специального подразделения по поиску пропавших без вести. Но из-за растущего внимания прессы к исчезновению Эндрю, в дополнение к лоббированию сообщества ЛГБТК, была сформирована следственная группа. К этому времени он считался пропавшим без вести уже 2 месяца. Просмотр кадров видеонаблюдения рядом с его домом показал, что общественный деятель Эндрю сел в красный фургон Dodge в 15:00.
Это совпало со временем, отмеченным в его календаре, который просто читался как «Брюс». Полиция связала это с Брюсом МакАртуром и выяснила, что он увез автомобиль, соответствующий этому описанию, на свалку. Когда трейлер был найден, его еще не успели сдать в металлолом, внутри было грязно и много старых кофейных чашек. Судебно-медицинская экспертиза проверила автомобиль и обнаружила следы крови, совпадающие с ДНК Эндрю. Хотя фактов по-прежнему было недостаточно для ареста МакАртура, это позволило полиции установить за ним наблюдение. Затем следственной группе удалось скопировать некоторую информацию с жесткого диска подозреваемого, и то, что они нашли, повергло их в шок. У МакАртура было не только 18 фотографий мертвого тела Эндрю в кузове его фургона, но и снимки Селима Эссена, еще одного человека из гей-деревни Торонто, который пропал за 2 месяца до пропажи Эндрю. На фотографиях Селим мертв и лежит в постели своего убийцы. Когда МакАртура арестовали, полиция все еще не обнаружила ни одного тела и поэтому получила ордер на обыск собственности, которую МакАртур регулярно посещал в качестве садовника и ландшафтного дизайнера. Этот обыск привел в Мэлори Кресент, находившуюся недалеко от его квартиры. Там власти обнаружили расчлененные тела 8 жертв, спрятанные в горшках с растениями. Его ритуалы, безусловно, были мрачными, рассказывает журналист Ажар. МакАртур любил вспоминать о своих преступлениях. Одно обезглавленное тело он сфотографировал. В других случаях убийца засовывал жертве в рот сигареты, надевал на нее шубу и ставил в разные позы. Он прятал части тела в горшках с растениями, сидел среди этих горшков и обедал вместе со своими жертвами. Это было странно, мрачно и очень тревожно. Несмотря на то, что такие ужасы были обнаружены в саду за домом, Карен и Рон до сих пор живут в доме 53 по Мэлори Кресент. Комфортно ли мне, что они были там и что я часто поливал эти горшки? Абсолютно нет, говорит Карен журналистам. В январе 2019 года МакАртур признал себя виновным по 8 пунктам обвинения в убийствах первой степени, что позволяло отказаться от последующего судебного разбирательства. Он был приговорен одновременно к 8 пожизненным срокам заключения без права досрочного освобождения на срок не менее 25 лет. Он никогда публично не говорил о своих действиях или о том, что побудило его совершить убийство. Судья, который выносил приговор, назвал его преступление чистым злом. Его нежелание даже не выражать раскаяния, говорить, означало, что многие близкие его жертвы так и не получили ответа на свои вопросы. Особенно о том, почему он решил напасть на мужчин, которых убил. Документальный фильм о МакАртуре. Еще одна жертва нападения, Джош, рассказывает в документальном фильме о своей встрече с МакАртуром. Он встретил убийцу в 2012 году, когда трудился секс-работником, а познакомился с ним после того, как МакАртур ответил на его объявление на Craigslist. Он выглядел как любой другой клиент, рассказывает Джош журналистам. Он казался нормальным, дружелюбным. Он хотел, чтобы я приехал, даже не зная цены. Его также, казалось, не заботило, был я активным или пассивным. Джош помнит, как приятное поведение МакАртура быстро испарилось, когда они начали заниматься сексом. Его схватили и толкнули с такой силой, что Джош начал беспокоиться, не находится ли он в опасности. Вскоре после этого случая Джош уехал из Торонто, но даже через 10 лет после встречи с МакАртуром он помнил этот инцидент, говоря, что у него развился посттравматический синдром на фоне произошедшего. Когда я узнал, что он серийный убийца, я, честно говоря, начал думать, что на самом деле тоже умер и просто еще не осознал этого, или что я закрою глаза и в любой момент вернусь туда снова, говорит он. Джош считает, что единственная причина, по которой он был спасен, заключалась в том, что его напарник в это время знал о его местонахождении. Он взбесился, когда я сказал, что мы с моим напарником знаем, кто где находится, вспоминает Джош в документальном фильме. Оглядываясь назад, я думаю, что он так себя повел, потому что планировал убить меня. В этот период у Джоша было особенно тяжелое время. Его бросила мать, и он жил на улице. Его семья не согласилась с его сексуальностью или употреблением наркотиков. В то время он был зависим от кристаллического метамфетамина. Считается, что МакАртур охотился на таких людей, как Джош. Они были особенно беспомощны
и он использовал их уязвимость, чтобы долго скрывать свои преступления. Скандра Наваратнам, которого многие считают первой жертвой МакАртура, в 2010 году в одиночку бежал из Шри-Ланки, где его пытали. У него были периодические сексуальные отношения с МакАртуром около 10 лет, но преступник заявил в полиции, что они расстались несколько лет назад и больше не виделись. Будучи беженцем в Канаде, у него не было семьи, и друзьям потребовалось несколько дней, чтобы понять, что он пропал без вести. Среди других жертв МакАртура был Дин Лесовик. В 2016 году это был бездомный секс-работник и бывший наркоман. Именно род деятельности и свел его со своим убийцей. Потом был Кирушна Кумар Канагаратнам. Многие его друзья, ищущие убежище из Шри-Ланки, получили распоряжение о депортации, но предпочли не сообщать о его исчезновении, чтобы не навлечь на себя неприятности. Саруш Махмуди, беженец из Ирана, у которого нет семьи в стране, также был убит МакАртуром в 2014 году. Вторая жертва МакАртура, Абдулбасир Басир Файзи, убитый в конце 2010 года, был бисексуалом. Басир был женат, имел детей и вел двойную жизнь, регулярно посещая гей-деревню Торонто для секса с мужчинами. Он был афганским беженцем, их видели вместе, выходившими из гей-бара, а недалеко нашли брошенный автомобиль. Но доказать причастность МакАртура к его исчезновению удалось только после поимки преступника. Его исчезновение первоначально было обнаружено полицейским управлением Пила, где он жил со своей семьей. Детективное расследование показало, что существует связь между Басиром и Скандой. Они оба были смуглыми геями, которых в последний раз видели в Торонто. Однако полиция Торонто отклонила результаты расследования детективов. Они утверждают, что записей об этом взаимодействии у них нет. Почему убийцу долго не могли остановить? Для журналиста Ажара было слишком просто обвинить полицию в неудачах в попытке остановить МакАртура во время серии убийств. Это не означает, что не было совершено значительных ошибок. Полиция не спешила связывать исчезновение нескольких мужчин из гей-района Торонто и была справедливо подвергнута критике за неспособность провести полное расследование, пока не исчез белый мужчина Эндрю Кинсман. Тем не менее, Ажар описывает коктейль из факторов, которые позволили убивать МакАртуру беспрепятственно в течение почти 10 лет. Активисты ЛГБТ часто задавали вопросы: почему полиция так долго не могла поймать серийного убийцу? Они считают, что полицейские проявили халатность и не задействовали нужное количество людей, не предприняли необходимые в таких случаях усилия. Им помешали это сделать расистские и антигомосексуальные настроения, и только после убийства первых белых людей полиция активизировала свои действия и по-настоящему начала поиски убийцы. Расизм всегда был и есть настоящей проблемой, затрагивающей интересы любого общества. Только пропажа белых людей заставила обратить внимание на исчезновение выходцев из Южной Азии и Ближнего Востока. «Мы не можем делать вид, что история не сыграла бы свою роль», — объясняет он. «Мы можем рассматривать Торонто как либеральный бастион, но это не умаляет того факта, что многие люди в сообществе ЛГБТК часто чувствуют себя чрезмерно защищенными и недостаточно защищенными правоохранительными органами. Возможно, именно это и мешает людям сообщать о преступлениях». Репутация МакАртура в сообществе ЛГБТК как потенциально опасного человека была довольно хорошо известна. Но до 2017 года его поведение никогда не подвергалось расследованию в связи с какими-либо правонарушениями. Сообщество давно подозревало о наличии среди них серийного убийцы, но полиция отказывалась в это верить и ничего не предпринимала. Последней жертвой стал Эндрю Кингсман. Ему было 49 лет. Он тоже был геем. Он был знаком с Брюсом почти 10 лет и долго находился с ним в отношениях. Журналист Ажар предполагает, что непонимание ситуации и чувствительность людей помешали разоблачить убийцу раньше. Но полиция с этим не согласилась. Они говорили, что давно занимаются расследованием и всеми силами пытались найти пропавших без вести. В итоге был сформирован специальный совет, состоящий не только из юристов и бывших судей, но и просто активных граждан. Он призван оказывать консультации по сложным делам и преступлениям. Люди могут делать предположения, но иногда им не хватает сострадания, говорит он. Когда я наблюдал за расследованием убийства Маджида Кайхана, я разговаривал с людьми, с которыми он был связан в гей-сообществе, и они сказали, что
предполагали о двойной жизни афганца, но, оберегая честь его семьи, не хотели вмешиваться. И тогда, когда я разговаривал с его семьей, и даже сейчас они отказываются верить, что он был геем. Как вы считаете, могли ли остаться живыми жертвы серийного маньяка? Был ли у них хоть один шанс, или их судьба была решена окончательно и бесповоротно? Давайте вместе порассуждаем, как можно было изменить ход событий того времени. Кто эти страшные люди, совершающие немыслимые преступления, и как вовремя определить, что человек, с которым вы общаетесь, нарцисс или психопат? Как сохранить себе жизнь, когда вам стало понятно, что вы находитесь рядом с такой патологической личностью? Смотрите информацию на нашем основном канале, ссылка на который стоит под этим видео. Прошу вас не забыть поставить лайк за нашу работу и подписаться на наш канал, чтобы не пропустить новые истории о чудовищных преступлениях, совершенных нарциссами и психопатами. Подписывайтесь также на наш телеграм-канал, ссылка на который указана ниже. Там мы ежедневно публикуем информацию о новых преступлениях психопатов. Если есть интерес к резонансным преступлениям известных людей и звезд шоу-бизнеса, подписывайтесь на наш второй канал, ссылка на который будет указана ниже.